Давайте в сторону. Хуя он там лед ломает. Там лед еще. А он тебя сломал, так хуйня, блядь. Главное лед сломать. Правильно, что он вперед Ну не выехать самому. Выйдет. Он не добирает. Лед сломает. Сейчас назад. Подняться надо скользкой зоной. Ой, бля! Я переворачивали. Тихо, эти квадры. А я не вижу. Не тянет нихуя у него, блядь. А у меня видно вылетает. Не, с места-то не взять однозначно. Вася отважный, сука. Да она не едет у него, так что? На волну ловить, когда волна пойдет его, чтобы подтолкнула.